Ми заїхали в непроїзні чащі. Вон Маріна застряла з велосипедом, не може вибратись. Джунглі! Ха-ха! Ну, не, ну тут можно было объехать, бы в принципе. Да, <связывая> <связываем> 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 она просто не габаритна, она... <связываем> <я слишком> <связываем> О, там же что-то хлопцы даже застряли. Кайф Просто кайф. Yes, yes, yes. Ой, и ну что, танки плачу. грязи не боятся, да? Да, снимаю, да. снимаю. Хлопцы, да. oh. поможите oh. Насте. Oh. А шо, спасай свой велик, давай. Все. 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 Вперед. Oh. <coughs> в так, широко родный раскрывался. Здесь была вода, вот как она была. Да? Тут <связывая> вообще... Она как была? Ну да. <связывая> Коля, а <Мари> не поможешь? <связывая> ну, а да. О, да. О, да. О, да. О, да. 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 Видишь, насос спал. Ну, конечно, при таких снимали поехали. Можно и потерять. Так бы можно и потерять. Так, ну что, пошли. Юра проходит через часть. Снимает одновременно по телефону. Тут вообще признаки человеческой деятельности. Пустые бутылки пластиковые. За этот участок я увидел, что тут будет жестко. Но весь тут как раз как каменистый такой берег. Вода совсем рядом. Там Макс что-то не может проехать. Ну нормально. Лещи. Лещи. Да есть! Да, потому... да, они нужны! О, вот это вот да! Вот он вот супер! Классно! <сíck> это классно! Коля, запомнит на всю жизнь! Это а? не запомнит! Бабушка, вас перевести через дорогу! Давай, пожалуйста! Мне нравится... Дедушка, ступеньки скользкие. Молчи, сопляк, ляк, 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 ляк. Победоносный такой клич. Ну что, давайте, вот тут тяжело камеру в руках держать. Фантастика, просто фантастика. Ну что, вы еще духом не упали? Не. Все. Мы не сдаемся. Я еще не заехала, да? Да, да, да. Что такая Загнала что? Пропила? Ну это экстремальная, экстремальная поездка. У нас такой еще с тобой не было. Я так оставил на закуску и Нормально. на эту закуску согласились все ехать. Ну, что поделаешь? Такое вот и рвусь в парашке. Можно постоять, подождать. Смотри, какой подъем, сними подъем. Нет. Почти под прямым углом. Лезем чаще. Да. Слушай, джунгли отдыхают. Слева шумит амазонка. Здесь, а, вниз, вниз, да? вниз. Я тут, все на месте Ты <свят> представь, мы вот это мотоцикл перетаскивали Вот это сюда, туда И вот это ехали на мотоцикл. Ну, круто Что случилось? Там видишь? Нигде? нигде Сам <свят> Я... Сам нигде? Да

ну можно было по асфальту поехать завали. Благо ну, интересно, да? Ну тоже. А ну так, так не так как... Ну я так думаю. Когда мы подъезжаем к Сугутова. Салькова такие. Салькова. О, тапочки он чьи-то. Тут не только тапочки, но с такой дорогой. Это последнее, Коля, вот это. Дальше дорога. Ну, что, жалко, да? Что такое? Говорю, последнее да, переход. Марин, давай, может, я помогу? Не поломай не нет то ерунда что поломаешь. что велосипед ну да а что же я ключ надо дом взять. смотри а то, как, как можете... да уж <связь> прям в уши <связь> лезу Думала, а я думаю. Ой, ой. Ой. Велик несем на себе. Свобода. Мы короче тащим сюда этим мотоцикл два. Я могу Спокойно. Бой. И что? А там люди сидят, выдыхают. Представь, мы вылетаем и вытаскиваем эти мотоциклы, люди сидят, смотрят и спрашивают. Ну да. Я их могу понять. <свят> Тех людей. Велосипеды, то еще одно дело а мотоциклы, <свят> которые по 100 килограмм весят. <свят> Это, конечно, интересно.

Просто красотень. А? Просто красотень, говорю. О, лили. О, можно что же вести. Сейчас начинается новая история. Комари? Ты снимаешь это? Ну да, я только не знаю, что там именно это... снимать надо. Это в велике. Ну я особо не вляпался, ни в Ну да. О, все, едут уже. Не, это все, это прямо тут что-то запахово. Все, поехали.